Кто там не мог разжечь? Вот она, воздуходувка. Антон в соседнем чате рекламировал. 1200 всего стоит вместе с аккумуляторами. Все отлично горит. Ну, вчера мы жгли. Немного сожгли только. А вот целые кучи еще. Завалы, которые надо пожечь. Но это еще и мои розы там не обрезанные. Конечно, мы не на участке жгем. У нас есть где жечь, улица широкая. Ну вот, все отлично горит. Только успевай подкидывать. Все, конечно, сырое и зеленое. Но когда температуру наберет, все отлично сгорает.